В следующий раз, когда захотите быть культурным и потихоньку чихнуть в общественном месте без звука, вспоминайте эти факты. Чихать в себя смертельно опасно. Вот почему. Когда вы зажимаете нос и рот при чихании, происходит мощный скачок внутричерепного давления. В этот момент давление в носоглотке моментально возрастает в 5-7 раз. Кровь резко приливает к мозгу, создавая нагрузку на сосуды. Воздух ищет выход и может повредить барабанные перепонки, риск разрыва. Кровеносные сосуды, лопаются глаза. Сонные артерии – главные поставщики крови в мозг. И самый опасный сценарий – резкий перепад давления повреждает стенки сосудов, образуется микроразрыв, куда устремляются тромбоциты. Возникает тромб, который может закупорить мозговую артерию. И привет, инсульт! Так что плевать на мнение окружающих, чихайте от души и будьте здоровы!